а где тебя возьму, когда у меня половины нету? Нету? Тогда снимай сапоги. Сапоги? А они у меня худые, каш просят. Вот у меня дома новый пораспоришь. Я тебе сейчас принесу. Куда? Куда? Стой, это а раз, пудрись. Пришли? А так бы сразу сказал, печать на троп. Убери Эс. свою цирку. Свей. На, на, Симонсов, на. Носи на здоровье. На. А они тебе малы. Хе -хе. Это я не небольшой. Они сами раз. Лаз переменешь. Руки вверх, снимай сапоги. А как же я сниму сапоги, когда руки вверх? Снимай, то убью. Не убьешь. Я ногу убью. А вот не убьешь. А почему? А потому что она меня не заразит. И правда. Ох, и лон, ты же ты парень. Ты кто такой? Яшка. Просто Яшка? Не просто Яшка, а Яшка артиллерист. Третий правый, ездовой, разворот налево, отеля к бою, бац-бац, и мимо. Двигаюсь с австрийского плена. На хаос. Чего-чего? До дома. А. И давно идешь? А не, года полтора. И, и что ж, босой? Какой я босой? Это с меня сегодня какой-то бандит сапоги снял. Бандит? А сам? С тебя частный человек снял сапоги, а с меня бандит. Ну, а мне от этого ж не легче. И где ж твой дом? Уже недалеко здесь венковки. Это что за горон? Ага. Красота у нас там какая, садочки, а в садочках груш, а на грушах вот ой, такие, о -о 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 -о. вот такие. А в долине речка, а через речку мосток. На нем еще двух досок не хватает? Ага. Знаешь, где-то я тебя уже видел. И я вас где-то видел. А это не ты закупаешься девками подглядывал, а они тебя за это голову в крапиву вывалили. Тебе Да. Нет, не я. А я то не вечер сделал кнопку на РБС, на мне и заснули. А в это время вас двух полов увели. Валы сели. Ага. Один с пятом. Ага. Не, не я. Врешь? Нет. нет. А это не ты, когда на германскую войну шел, пьяный в реку свалился. И бабы вытаскивают? Да. Я земляки! Му -му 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 вот у меня дома есть еще одна пара сапог, побольше размеров. Я пошли я тебе там. Ах, тишина у нас, наверное, в полуки. А что ж там шумит? Если в ранний твой венков поспалил до тла. Вот гады! Куда же мне теперь? Слушай, а ты писать умеешь? Кто я? Да я все батареи наши любовные письма писал. Ваши трехдюймовые глазки путем прямого попадания мне в сердце, словно бац-бац и мимо. Ну хорошо. Будешь у меня, значит, Писарчуков. А Писарчуков много работает? Да к сожалению не могу слаб здоровье мне бы такой работы чтобы поменьше работать начальником могу так какому же начальнику а мне все равно какого-нибудь гарнизона так какого гарнизона у нас среда когда бабушки девки. правда боевые о главный начальник был бы ну, пошли ну дальше будешь еще начальником и писавчуком посоветите а как же <связ友> идем <связ友> будем здоровье, яков александрович Господь. Я так рада, что вы к нам приехали, я так рада, будет моему нечипуру подмога, а то у нас в селе только одни бабы, а бабы сами знаете какой народ. Вот, к примеру, взять Трандачиху, Трандачиха свое дело... Да-да-да-да-да-да-да, не спеши! Вот так всегда, слова не даст сказать. Я интересуюсь, Арпина, до... Дори Медонтовна. у вас мигрени случайно не бывают? Не бывают нас ничего не бывает. У нас здесь одна скука, одни бабы только. Как начальник гарнизона заявляю, скуки больше не будет. ми ее бац, и мимо. <плес> Данкишон. Шон. Чего-чего? Спасибо, Чик. Че. А? а здоровье. Я человек бывалый, танцую, много песен знаю. Вот, например, мне все равно страдать и наслаждаться. Э, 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 а мне все равно. Ай, момент. И вот, например, все говорят, я ветреным бываю. Все говорят, я многих люблю. Десять я любила, сорок излюбила. Одного я забыть и не могу. А ага, гопак не танцуете? Что вы, что вы? Гопак ничего не в моде. Сейчас некоторые форменные на безобразия называются... Тусте. Тусте? Интересуетесь? Могу показать. Вот. Ручку битте дритте. Приготовьтесь, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка, смелее, напрямик. С вашей фигурой это шик. Раньше так потом вот так. Да, я плясать мастак. Продолжаем. эй, твой дрей. Ну, ходите побыстрей. Донор Веттер, что за боль? На любимый намазон. Пляска такая нелегка, но зато моднее хапага. Раньше так, потом вот так. Да, я плясать мастак.